Здравствуйте, дорогие подписчики, ну и кто просто смотрит видео. Хотел с вами сегодня поделиться, как я усовершенствовал камин, чтобы не просто горел он как для эстетики, но и отапливал у меня второй этаж. Может, кому это пригодится, может не пригодится, не знаю. Ну, просто вот, чтобы у меня 75 квадрат на втором этаже, и все комнаты у меня отапливались. Ну, давайте я вам покажу. Вот доделали камин. Вот камушек мы потом еще трубу я посмотрю, вот как ее отделать. Может вот таким вот камушком сделаем, может вот таким или вот таким вот. Еще посмотрим. Вот. Ну, как бы так. Но давайте теперь я вам покажу. Вот портальчик. Вот сейчас откроем. Покажу вам. Вот здесь вот темно, не видно. Но сейчас давайте я вам фонариком посвечу и покажу. Вот. Если вот как видите, вот из труб у меня сделал вот такой вот радиатор. Вот. Там получается 4 трубы. Раз, два, три, четыре. И поверху, вот, считай, пятая. И внизу шестая, такая же. Вот. Ну, если вот видите, да? Ну и, соответственно, просверлили дырочки. Вот здесь вот. Поставили насос. Вот туда, вот там насос. Это, конечно, все быстро пока все делалось. Потом это все, вон там насос, видите. АПшечка стоит. Ну, расширительный бачок. Ну и котел мы прикупили тоже. Поставили на всякий случай, если негде взять дров, на 3 киловатта. Вот, пока он не работает. Соответственно, работает камин. Вот. И вот эти вот комнаты, вот здесь вот одна батарея стоит, возле окна, вот здесь вот еще одна батарея стоит, большая, длинная, на 12 секций. Ну и пойдемте я вам покажу теперь в комнаты. Вот комната, вот здесь вот батарея стоит тоже вот на 12 секций. И вот здесь вот тоже стоит батарея. Тоже на 12 секций. Пойдемте во вторую комнату. Все, конечно, здесь все будет доделываться, будет все красиво. Ну и вот вторая комната. Тоже вот возле окошка вот здесь вот батарея стоит. Ну и, соответственно, вот здесь вот батарея стоит. Так что вот эти у меня все комнаты, они у меня отапливаются. Это не просто горит камин, как бы для эстетики, ну и для тепла, вот, чтобы было как бы в такой большой площади и тепло, и хорошо, и как бы вечером посидеть возле каминчика, ну и в то же самое время как бы все комнаты у меня отапливаются. Ну, если негде взять дров, сейчас дрова дорогие, если вы сами знаете, где-то куб стоит 2600. Вот, и дровами тоже особо не натопишь, ну, маленькую комнату. Ну, и я вот так вот придумал, чтобы сделать, чтобы у меня все комнаты отапливались, пока горит камин. Вот, и здесь тепло вроде, и телевизор можно посмотреть, побалдеть, посидеть, там пивка попить, еще что-нибудь, вот, для эстетики. Так что вот так вот. Кому, может, было интересно, ставьте лайки. Еще раз говорю, подписывайтесь на мои видео. Я постоянно выкладываю видео, там что-то у меня новое появляется. Ну и, соответственно, будем красить плитку. Сейчас много у меня образцов еще появилось. Подписывайтесь на мой канал. Ну и, соответственно, будем смотреть. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Будет много что интересного. Мой номер телефона, как я всегда говорю, 8 903 662 65 84. Зовут меня Олег. У кого какие будут вопросы, пишите, я на все вам отвечу. До свидания, всем здоровья, всего доброго.